Ранним утром небо еще было усеяно тонкими полосками облаков. Воздух стал свежий после ночного дождя. Легкие лучи солнца пробивались сквозь листву, освещая суровый пейзаж горной местности. Генеральный директор Туан покинул дом еще на рассвете, отправившись на строительную площадку, которую он курировал. Сегодня был важный день. Ему нужно было проверить прогресс и подтолкнуть рабочих к выполнению плана. Белый пикап остановился перед стройкой. Недостроенные дома возвышались рядами, груды кирпичей были сложены в высокие стопки, группы рабочих торопливо трудились. Туан вышел из машины, кивнул в знак приветствия нескольким рабочим и быстро направился к зоне строительства. К нему подошел управляющий стройкой и почтительно доложил. «Здравствуйте, Туан. Сегодня строительство жилого комплекса достигло 80% от плана. Однако западная часть фундамента все еще требует времени на укрепление. Грунт здесь довольно слабый». Туан задумался на мгновение, затем кивнул. Его острый взгляд обвел площадку. «Я хочу, чтобы эта зона была завершена в срок, но качество должно быть на первом месте. Если нужно больше людей, сообщите мне». Управляющий кивнул и быстро записал указания. Затем Туан направился к рабочей зоне, присел вместе с рабочими под простым навесом от солнца. «Как дела, ребята? Устаете? Есть какие-то трудности?» Один из рабочих вытер пот и с улыбкой ответил. «На стройке всегда немного тяжело, но мы стараемся держать темп. Хотим поскорее закончить, чтобы взяться за следующий проект». Туан кивнул, протянул нескольким людям бутылки с водой и подбодрил. «Держитесь. Будет премия для тех, кто хорошо работает и соблюдает технику безопасности». Рабочие весело рассмеялись, их настрой заметно улучшился. Для Туана рабочие были ключевым фактором успеха любого проекта. Чуть позже он покинул зону отдыха и продолжил осматривать каждый участок стройки, не упуская ни одной детали. Глядя, как кирпичи укладываются на свои места, Туан чувствовал удовлетворение. Он знал, что каждый такой проект – это не просто работа, а средство к существованию для множества рабочих и будущий дом для многих семей. Закончив проверку, Туан вышел наружу, глубоко вдохнул свежий горный воздух. Дела занимали все его время, но он всегда хотел лично следить за ходом работ, чтобы все шло по плану. Новый день начался, полный обязанностей и немалых вызовов, которые ждали его впереди. Проверив ход строительства, генеральный директор Туан стоял перед чертежами, задумавшись на долгое время. Внезапно он вспомнил о Тутьен, стойкой девушке, которая изо всех сил боролась с трудностями жизни. В его голове родилась идея, а не найти ли ей подходящую работу на этой стройке. Он кивнул сам себе и повернулся к секретарю Хьонг, стоявшей рядом в ожидании. «Хьонг, съезди к Тутьен. Скажи ей, что у меня есть для нее подходящая работа. Она может выполнять легкие задачи, ничего сверх сил». Хьонг замерла. Ее взгляд на мгновение потемнел, но она быстро вернула себе профессиональный вид. «Да, я поеду прямо сейчас». Она так сказала, но внутри ее кипело раздражение. Почему-то он так заботится об этой нищей девчонке. Она крепче сжала телефон в руке, в ее глазах мелькнула зависть. По пути к пещере Тутьен Хум остановила машину, поправила волосы и очки. Она хотела ясно показать разницу между собой и Тутьен, чтобы та поняла, что ей никогда не сравнится с такими, как она. Прибыв на место, Хум вышла из машины и огляделась. Окружающая обстановка заставила ее сморщиться. Убогое, грязное место, похожее на дикую глушь. Тутьен вышла из пещеры и, увидев Хьонг, слегка удивилась. «Вы ко мне по делу?» Хьонг скрестила руки, и ее взгляд был полон презрения. «Туан попросил меня найти тебя. Он сказал, что хочет помочь тебе с постоянной работой». Тутьен слегка вздрогнула. Она не ожидала, что Туан подумает о том, чтобы найти ей работу. «И что я могу делать?» Хон холодно хмыкнула, оглядев ее с ног до головы, и цокнула языком. «Думаю, тебе стоит сначала помыться, прежде чем являться на стройку. От твоего запаха другим может стать не по себе». Тутьен сжала кулаки. Слова Хон словно ножом резанули по ее самолюбию. Но она не стала возражать, лишь молча посмотрела на женщину перед собой. Хуанг продолжила с насмешливым тоном. «Я не повезу тебя туда. Если хочешь работать, добирайся до стройки пешком. Считай это способом доказать, что ты действительно хочешь что-то изменить». Сказав это, Хум развернулась и ушла, на ее лице мелькнула триумфант улыбка. Тутьен осталась стоять, ее душа была тяжела. Ее не волновали оскорбления, но ее тревожило, почему Туан так о ней заботится.
В конце концов она решила идти на стройку пешком. Пусть дорога далека, пусть слова Хуум были полны злобы, но она хотела попробовать свои силы и ухватиться за шанс, который дал ей Туан. На неровной дороге к стройке Тутин шагала вперед, ее взгляд был решительнее, чем когда-либо. Солнце поднялось высоко, палящие лучи заливали стройплощадку, где кипела работа. Тутин только что пришла, ее одежда была слегка припорошена дорожной пылью. Дыхание ее было немного учащенным после долгой пешей прогулки, но взгляд оставался полон решимости. Генеральный директор Туан стоял на строительных лесах, наблюдая за ходом работ. Обернувшись, он замер, увидев, как Тутин входит на площадку. «Ты пришла», — сказал он спокойным, низким голосом. Тутин кивнула. «Я хочу знать, в чем будет заключаться моя работа». Туан слегка улыбнулся. «Я подобрал для тебя подходящие задачи. Ничего слишком тяжелого, но потребуется аккуратность». Он указал рукой на участок рядом со складом, где группа женщин-работниц просеивала песок и готовила строительные материалы. «Ты будешь помогать убирать легкие материалы, проверять запасы и разносить воду рабочим. Работа не изнурительная, но требует усердия и внимания». Тутин кивнула, не выразив ни жалоб, ни возражений. «Я сделаю все хорошо». Она тут же приступила к делу. Хотя это был ее первый день на стройке, она училась быстро. Туан время от времени поглядывал на нее. Видя, как она трудится без единого слова недовольства, он ощутил в душе что-то необъяснимое. Спустя некоторое время появилась Лин, младшая сестра Туана. В элегантной одежде она быстро подошла к брату. «Братик, мне нужно кое-что обсудить с тобой». Туан кивнул и последовал за сестрой в укромный уголок стройки. «Что случилось?» Лин положила стопку документов на деревянный стол неподалеку. «Я пересмотрела список благотворительных проектов компании. Думаю, стоит вложиться в строительство школы в горной местности. Многие дети до сих пор не имеют нормального места для учебы». Туан внимательно изучил документы и кивнул. «Хорошая идея, я рассмотрю, если все в порядке, начнем в следующем месяце». Обсудив дела, Туан вернулся к стройке. Его взгляд невольно искал Тутьен, все еще усердно работающую. Когда небо начало темнеть, рабочие стали расходиться по домам. Тутьен вытерла пот со лба и тихо выдохнула. Вдруг за ее спиной раздался теплый низкий голос. «Я отвезу тебя домой». Она обернулась и увидела Туана, стоящего позади. «Я могу дойти сама?» Туан покачал головой. Его взгляд был серьезным. «Как руководитель я не позволю своему работнику идти пешком так далеко». Тутьен слегка удивилась, но в итоге кивнула. По дороге домой она сидела молча, но в душе поднималось странное чувство. Пожалуй, ее жизнь начинала поворачиваться в новом направлении. В ветхой деревянной хижине на обочине дороги Тщен бывший муж Тутьен сидел с группой собутыльников. Стол был завален беспорядком, бутылки с алкоголем валялись на циновке, резкий запах спиртного заполнял все помещение. Тщен запрокинул голову, одним глотком осушил стакан и с силой ударил рукой по столу. Его голос, пропитанный хмелем, бормотал: «Моя жизнь дошла до такого из-за этой бабы». Один из мужчин в короткой рубашке и с наглым видом презрительно ухмыльнулся. «Ты дал своей жене уйти и ничего не сделал, Чень. Мужик, который не умеет держать жену в узде, а позволяет ей жить вольной жизнью, да люди просто смеются тебе в лицо». Все загоготали, но Чень не смеялся. Эти слова словно ножом полоснули по его и без того уязвленному самолюбию. Другой подхватил с еще большей насмешкой: «Тебе не стыдно? Слышал, ее приметил какой-то богатый Си-Йо. Может, она уже крутит с ним шашни?» Кинь стиснул кулаки. Его тело вспыхнуло жаром, то ли от алкоголя, то ли от гнева, который рвался наружу. «Черт ее побери! Посмотрим, посмеет ли она еще задирать передо мной нос!» Еще один поддакнул, подначивая: «А давай я позову парочку братков к ее пещере. Проучим ее так, чтобы запомнила на всю жизнь, что ты все еще ее муж». Группа загудела, хлопая в ладоши и подбадривая. Черри силой швырнул стакан на пол и резко встал. «Делай! Хочу, чтобы она на коленях умоляла меня о прощении». Один из них достал телефон, набирая номер с победной ухмылкой. «Сейчас позову ребят. Через пару минут эта баба узнает, что бывает, когда бросаешь тебя». Чен криво ухмыльнулся, его лицо потемнело. Вскоре двое бандитов, подосланных Ченом, прибыли. Они остановили машину перед шалашом Тутьен и принялись крушить все вокруг, превратив ее убежище, которое она считала домом, в кучу обломков. Тем временем в пещере Тутьен ничего не подозревала о надвигающейся буре. Она приводила в порядок вещи после долгого рабочего дня.
Ее сердце стало немного легче, наконец-то у нее появилась стабильная работа. Но вдруг ее охватило необъяснимое чувство тревоги. Она не могла понять почему, но душа внезапно отяжелела. Вернувшись домой, она увидела, что ее шалаш, единственное убежище, превращен в груду развалин. В отчаянии она села и заплакала, чувствуя полную беспомощность. После долгого рабочего дня Сэйо Туан вернулся домой, но на душе у него было неспокойно. Неотступное чувство тревоги не давало ему покоя. Он сидел в своем кабинете, пытаясь сосредоточиться на документах на столе, но его мысли были где-то далеко, в пещере Тутьен. Вспоминая ее тихий, но стойкий образ среди суровой жизни, он вдруг ощутил беспокойство. Как она там? Все ли с ней в порядке? Не раздумывая больше, Туан встал, схватил ключи от машины и тут же вышел из дома. Пикап мчался по ухабистой дороге, фары разрезали темную безмолвную ночь. Его интуиция никогда не подводила его, и сейчас она кричала «Нужно ехать немедленно!». Когда он приблизился к пещере, в свете фар он увидел маленькую фигурку Тутьен, стоящую в одиночестве. Она плакала, Туан мгновенно заглушил двигатель и быстрым шагом подошел к ней. «Тутьен, что случилось?» Его голос был низким, теплым, но полным тревоги. Тутьен вздрогнула и подняла взгляд. Ее глаза были красными, а лицо залито слезами. Увидев Туан, она больше не могла сдерживаться. «Антуан!» – ее голос дрогнул. Он огляделся и заметил следы разрушений вокруг. Крыша ее маленького укрытия была перекошена, несколько вещей валялись на земле. Этого было достаточно, чтобы он понял, что произошло. «Кто это сделал?» Его голос стал глухим и опасным. Тутьен смахнула слезы и, задыхаясь, рассказала. «Мой бывший муж. Он отправил людей сюда, чтобы разрушить все. Они сказали, что я не смогу жить спокойно, если не вернусь к нему». Лицо Туан потемнело. Его кулаки сжались, но он быстро взял себя в руки. Он думает, что силой может заставить ее вернуться. Он не мог поверить, что мужчина способен на такую подлость. Глядя на Тутьен в этот момент, он почувствовал, как что-то внутри него сжалось. Она вынесла слишком многое. Теперь она больше не пыталась казаться сильной. Она была всего лишь хрупкой девушкой, пережившей очередную боль. Она подошла ближе, опустила голову ему на плечо и разрыдалась. Туан на мгновение замер, но затем мягко обнял ее, утешая. «Тутьен, ты больше не одна. Я не позволю им снова причинить тебе боль». Она сжала его руку, а ее слезы пропитали ткань его рубашки. В этот момент Туан понял, это уже не просто сочувствие. Он не мог позволить ей страдать дальше. Đi trong tủi nhục, trong sự lạnh lùng của người chồng, trong ánh mắt khinh bỉ của cả gia đình chồng. Cô luôn phản kháng, muốn hỏi Chiến rằng anh ta còn chút tình nghĩa nào dành cho cô không. Nhưng rồi cô nhận ra điều đó chẳng còn quan trọng nữa, cô chỉ là một món đồ bị vứt bỏ, bị thay thế bởi một người khác. Tử Tiên bước ra khỏi căn nhà đã từng là tổ ấm của mình, bước chân cô nặng nề như có ai đó trói chặt. Trời không mưa nhưng lòng cô bão tố. Những giọt nước mắt mặn chát lăn dài trên má, hòa vào nỗi đau đớn tận cùng của một người phụ nữ bị phản bội. Cô chẳng mang theo gì ngoài vài bộ quần áo cũ kỹ và trái tim vỡ nát. Bóng lưng cô nhỏ bé đơn độc giữa con đường làng quen thuộc, nhưng giờ đây lại xa lạ vô cùng. Cô không biết mình sẽ đi về đâu, sẽ làm gì. Tất cả những gì cô từng có, từng gìn giữ suốt 5 năm qua, giờ đây đã chẳng còn thuộc về cô nữa. Có lẽ điều đau đớn nhất không phải là bị đuổi khỏi nhà, mà là nhận ra